Я и ты, моя любовь, ты надоела мне. Ты уже выросла и стала совершеннолетней. Пора уходить от меня и вести самостоятельную жизнь. Можешь пойти учиться или работать. Хочешь, найди себе друга. Пусть он умчит тебя в свою страну оленью. Я устала кормить тебя и заботиться о тебе. Мне пора позаботиться о себе. Ты же не считаешь своим долгом симметричность в отношениях, заботиться обо мне и кормить меня. Да и какая может быть симметричность в любви? Я умываю руки по поводу твоей дальнейшей судьбы, но мое сердце, конечно же, остается открытым для тебя. Ты всегда можешь прийти и навестить меня, выпить со мной кофе и поболтать о том и о сём. Я и ты.